Я хотел бы молчать, но, кажется, не могу. Не могу. Я ребенок, искавший крошки зимой в снегу. Я солдат, что за ночь побоище стал седым. Партизан, на последнем вздохе сглотнувший дым. Я блокадник, застывший замертво у станка. Я девчонка, сестру схватившая за рукав. Я еврей, пробуривший дырочку из земли, чтобы вдруг не найдут. Заметили и нашли. Я подопытный кролик вермахтских лагерей. Чей-то сын, что для них не стоило 2 рублей. Я та мать, что в одно мгновение сошла с ума. Я гора похоронок, скорби людской тюрьма. Я хилмно, треблинка, белжец и собибор. Я от мук и крови выгоревший простор. Нерожденный ребенок, отнятая судьба. Я в яру распятом щуплых людей гурьба. Я над грудой тел склоненная медсестра. Я истошный крик земных и душевных ран. Огнеметом и потом выбитая стезя. Я огромное что-то. Я огромное что-то, что предавать нельзя.